Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. По дорогам, які в місті капітально ремонтуються. Дві дороги це вулиця Первомайська і Заводська. Третя, яка город, це Железнодорожня. На сьогоднішній день роботи по вулиці Первомайська і Заводської. они близятся к завершению. Некоторые у нас здесь, как я всегда говорю, куча экспертов уже всегда у нас. То по торговле у нас есть эксперты, то по ремонту автомобилей. Теперь у нас эксперты есть по ремонту автомобильных дорог. По автомобильным дорогам. Люди, когда увидели, положен первый слой асфальта, вот тонкий слой, плохо сделали и так далее, и так далее. Подрядчик в соответствии с нормативной документацией, который он обязался сделать капитальный ремонт, должен бы сделать два слоя. Пожалуйста, он обещал два слоя. Два слоя, второй слой, сегодня делается второй слой. Второй слой делается асфальта. Вот сегодня вы видели. Значит, сейчас техника отъехала, потому что просто закончился асфальт. Сколько асфальта привезли, вот они выработали. Обратите внимание, второй слой, это не сантиметр, он, там 4, наверное, 5 сантиметров второго слоя асфальта. Причем уже зернистость другая совсем вот так этот подрядчик будет делать капитальный ремонт в городе желтый воды сделали по заводской значит возле рынка ямочный ремонт и в воскресенье сделали ямочный ремонт возле т-образный перекресток улица богуна улица заводская это в районе Рмз но я, честно говоря, сам до конца не знал, кто сделает этот ремонт. В воскресенье я набираю ПЖРО. Я думал, наши ПЖРО, в связи с тем, что они в городе делают ямочный ремонт, думал, они это сделали. Руководитель ПЖРО говорит, нет, Владимир Алексеевич, это мы не делали, я не знаю, кто сделал. Тогда я на обум набираю подрядчика. И подрядчик мне говорит, Владимир Ильич, ну а кто кроме нас бесплатно сделает ямочный ремонт в озере МЗ? Это мы сделали бесплатно ямочный ремонт, чтобы эта улица ваша не развалилась к следующему году, когда мы будем заканчивать капитальный ремонт заводской. То есть это подрядчик, вот этот подрядчик сделал бесплатно ямочный ремонт этой улицы. В Озером за это не сделали. По деньгам предпринимателей, как мы договаривались, предприниматели, спасибо, собрали деньги. На сегодняшний день сумма приближается уже там примерно к 80, наверное, к 100 тысячам будет приблизительно. Фамилии этих предпринимателей я назову тогда, когда мы приедем на место и на месте будем выполнять ремонт. Сейчас скажу, какой улице в городе Желтые воды. Я скажу полный Список, список этих предпринимателей. Пофамильно. Начну с тех, кто э, сдал самую большую сумму. Самая большая сумма сегодня по 20 тысяч. Два известных человека в городе сдали по 20 тысяч. Потом 10 тысяч. Ну, я городскую голова на четвертом месте пока, 3 600 сдал. Потом 3 тысячи сдали, там тысячу и так далее, и так далее. Вот. Конечная сумма будет собрана, я думаю, где-то на следующей неделе мы уже определимся. И начнем ремонтировать. Теперь озвучиваю, какую улицу, в каком месте... Города, территории города Желтые Воды решили предприниматели сделать бесспорно. Это въезд в город Желтые Воды со стороны Пятихаток, вот там где мост через желтую речку на веселой Ивановке. Вот этот участок, который настолько разбит, что там невозможно ездить, вот этот участок мы сделаем за деньги предпринимателей, не безразличных. Я не хочу там говорить, что остальные плохие. Ну просто я попросил предпринимателей, попросил просто для города сделать такую вещь. От... За... Не хватает денег. Хочется, знаете, сегодня, а желательно вчера сделать ремонт во все улицы города желтой воды закатать. Ну вот хочется, но так не получилось. Пока в этом году спасибо 16 миллионов область дала нам денег. Спасибо губернатору. 16 миллионов в этом году. Это очень большая сумма, потому что для сравнения, в прошлом году тот ремонт, который сделал, он обошелся в 3 миллиона. Причем это был текущий ремонт, это не вот этот капитальный ремонт в два слоя и так далее. И так далее. Позже дорожные сейчас, видите, там начали снимать бордюрные камни, там будут менять бордюрные камни, новые камни. Продолжается ямочный ремонт, который проводит ПЖРУ. Они проводят ремонт это за деньги наши, за деньги города. Вот улицу Кропоткина, если вы обратили внимание, да, была она, честно говоря, практически все улицы, за редким исключением, надо полностью делать капитальный ремонт, в том числе Кропоткина. Но поскольку таких денег, чтобы сделать такой капитальный ремонт у нас в городе нету, вы же знаете, перевыполни план, знаете, куда эти деньги могут уйти. Область, ну спасибо, 16 миллионов, знаете, это сумма очень приличная. Я э, знаю цифру на следующий год, денег, которые будут выделены на город Желтые Воды. Ну, давайте таким образом. Будет принято решение на сессии, будет принято распоряжение губернатора, тогда я эту цифру озвучу. На сегодняшний день я цифру не озвучу, не озвучу потому что она ну, на очень, эта цифра очень большая. Вот. То, что есть реально, вот обещали люди, подрядчики работают. На мой вопрос, когда будет сделан полностью капитальный ремонт этих, закончен второй слой и железнодорожная, подрядчик сказал, Владимир Васильевич, в августе обещаю закончить все работы. То есть в августе будем сделаны все, все работы. Есть у нас проблемные улицы, которые мы не сможем сделать. Ни ямочный ремонт, ни капитальный ремонт. Вот, На которые меня очень беспокоит. Это въезд в город со стороны Киева. Потому что э, известные люди Украины, которые заезжают в город желтые воды со стороны Киева, но они, конечно, ужасаются, потому что от кислотного до развилки, до развилки со стороны города будет сделан капитан ремонт. А вот там эта улица Подъездная не будет не сделан капитан ремонт. Поэтому есть желание в данном случае сделать то, что сделал у нас один из предпринимателей в районе улицы Маяковского, въезд города со стороны Криворусской трассы. То есть он сделал срез, взял срез бесплатный. По поводу среза. Срез, он бесплатный, он подлежит утилизации. Или если есть асфальтобетонный заход в пределах города, он может быть использован в повторной переработке для нового асфальтобетонного для асфальтобетонной смеси. Берет этот срез, этот срез уплотняет уплотняет при высокой температуре окружающего воздуха. И получается практически асфальтобетонное покрытие, то есть ремонт, ямочный ремонт. Это бесплатно человек вот сделал от себя, этот предприниматель. То же самое мы хотим сделать, то есть, где у нас проблемные участки, внутри внутридомовые проезды. Ко мне обращается просьба дать срез. Берите срез, звоните, связываемся с тем, кто срезал, потому что ему все равно надо его утилизировать, куда-то возить. От кому надо сріз, пожалуйста, беріть. его надо правильно уложить. то есть надо оплотняти. Тоді получится более менее похожее на асфальтобетон. Якщо там нет большой нагрузки, то в принципі особливо внутрі дармової проїзди. Ну, я думаю, год два продержится 100%. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.